История о том, как я провела 3 дня рядом с Истринским водохранилищем. Ехать туда около 2 часов, и ты попадаешь в лесную сказку. Истринское водохранилище, оно как море, оно бескрайнее и невероятно красивое. Так как я походный человек, то пребывание на природе меня всегда подзаряжает силами, энергией. И после контакта с песком, с водой, с деревьями мне хочется еще больше делать и мечтать.